Димка мчался по лесу так быстро, как никогда раньше. Конечно, он был бы рад бежать без оглядки, но ему приходилось оглядываться. Стая волков неуклонно приближалась. Может, и не совсем стая, но 3 или 4 он точно видел. 2 огромных волка обходили его справа и слева. Ружья у парнишки с собой не было, но на счастливую случайность он заприметил большое дерево. Добежав до него и не помня себя от страха, он быстро забрался на него. Волки прыгали, пытаясь достать свою добычу, но лазить по деревьям они не умеют. Димка сидел на ветке и смотрел вниз. Была зима, и сидеть без движения становилось очень зябко. Дул сильный ветер, и паренек едва удерживался на ветке. Все время застывали руки. Рукавички Димка потерял, когда бежал от волков. Их действительно было 4. Они ходили внизу, поглядывали наверх и не собирались покидать свой обед. Кажется, волки прекрасно понимали, что рано или поздно человек упадет с дерева. Димка понимал, что спасти его может только чудо. Кричать и звать на помощь было практически бесполезно. Они находились в нескольких километрах от деревни. Летом еще был шанс, что где-нибудь ходят грибники, но зимой только ему в голову пришла мысль идти в лес за елкой, да еще и в такую даль. Димка винил самого себя за эти безумные приключения, а отец говорил ему: «Сруби любую за дорогой». Откуда Маша узнает, где росла эта елка? Маша вообще болеет, и, может, ей не до елки будет. Врачи поставили младшей Димкиной сестре, Маше, страшный диагноз — лейкемия. Они сказали, что девочка, возможно, не доживет и до Нового года. Мать постоянно рыдала. Отец ходил темнее тучи. Димка понял все по-своему. Он решил, что раз Машка не дотянет до Нового года, то он приведет Новый год до нее. Какая разница, что сейчас на дворе только начало ноября? Снег есть, Маша маленькая и в числах она не разбирается. Скажем просто, что уже Новый год, предложил парень. Идея сына родителям понравилась, все стали готовиться к встрече праздника. Димка пообещал сестре самую большую и красивую елку, прямо из сказочного леса. Но вот как он мог сходить за елкой через дорогу и сорвать любую после таких обещаний сестре? Поэтому паренек пошел подальше в лес, чтобы все по-настоящему, чтобы все как он обещал. Димка не говорил никому, но он сказал сестре, что это будет самая волшебная елка в ее жизни, которая исполнит любое ее желание и даже, возможно, вылечит. Наверное, и Димке очень хотелось, чтобы было именно так. Вот поэтому он и не мог притащить любую елку. А волшебные елки не растут где попало, их надо добывать. И вот теперь он сидит на ветке, еще и топор потерял. Тут внизу что-то началось, хищники, которые стерегли его, начали рычать. Из леса к ним подкрадывались другие волки, это была явно соперничающая стая. Стало ясно, что сейчас будет драка за добычу, то есть за него. Началась смертельная схватка. Недавно прибывших волков было больше, и они были сильнее. Та 4, что загнала Димку сюда, скуля, ретировалась. Из последних сил паренек держался на ветке. Рук он уже не чувствовал. Последнее, что видел Димка, это был белоснежный волк, который гордо вышел из чащи, задрал голову и издал грозный вой. Равновесие было уже совсем не удержать, да и парень не хотел уже сопротивляться. Он закрыл глаза и упал с дерева, закрывая глаза. Димка видел только белоснежную морду перед собой. Боли не было. Странно, решил он, почему я не чувствую, как волки меня едят? Наверное, я так замерз, что просто не чувствую, как они меня жуют. Димка ощутил тепло и странный звериный запах. С большим усилием он открыл глаза. Со всех краев лежали волки. Прямо рядом с ним лежал тот самый белый волк. Димке показалось, что это волчица. Она посмотрела на парня, облизала ему лицо и встала. Тут же за ней встали и остальные волки. Димка представить не мог, за какие заслуги эти животные согревали его своим теплом и не дали ему умереть. Когда волки ушли, Димка смог встать. Все тело болело, но он мог двигаться. На удивление, даже руки не отморозил. Тут же парень нашел свой топор. Странное дело,
Он помнил, как выронил его далеко от этого места. Неужели белая волчица принесла его топор? Может, она прочитала его мысли о том, что он хочет сделать благородный поступок для своей маленькой сестры. Все может быть. Никто, кроме самой волчицы, не сможет ответить на этот вопрос. Димка огляделся и увидел то, зачем он пришел в лес. Роскошная ель стояла неподалеку, как раз такая, как он себе представлял. Вот обрадуется Машка. Паренек срубил лесную красавицу и пошел домой. По дороге он представлял разговор с отцом по поводу того, где он пропадал всю эту ночь. Новогодний праздник в начале ноября удался на славу. Елка блистала огоньками, мама разложила под ней всякие подарки в красивые обертки. Когда папа на руках принес Машу в комнату, она просто ахнула. Девочка долго смотрела на такое новогоднее чудо. Соседа переодели в Деда Мороза. Он отнесся с пониманием к ситуации. В деревне все знали, что у них дочка тяжело больна. Маша радовалась всему происходящему. Она даже постояла немного у елки и прошла с Дедом Морозом вокруг нее. Все в этот день было для девочки. На утро следующего дня девочка проснулась с розовым румянцем на щеках. Она сама спрыгнула с кроватки и побежала к брату в комнату. «Димка, твоя елка и правда волшебная. Посмотри, как я выздоровела!» — кричала она на весь дом. Родители ничего не могли понять. Они не могли поверить своим глазам. То ли вера Димки в свои обещания, то ли вера Маши в чудесную елку брата свершили чудо. Может быть, Димка действительно нашел единственную в мире волшебную елку, а может быть, тут поработала белая волчица. Маша стремительно шла на поправку. Врачи сказали, что кризис миновал и сейчас наступит период ремиссии. У детей такое бывает. Организм детей может преподнести сюрпризы. Дети способны перебороть даже самые тяжелые формы болезни. Иногда достаточно просто положительных эмоций, чтобы запустить механизм восстановления. Прошло несколько лет. Маша пошла в 1 класс. Вся семья радовалась совершившемуся чуду. Но вдруг неожиданно девочке стало плохо прямо в школе. Увезли на скорой. Димка бросил все, схватил топор и побежал в лес за новой спасительной елкой. Елку он не нашел, зато обнаружил ту самую белоснежную волчицу. Она попала в беду, лапа застряла в капкане. В тот момент Димка все понял. Эта волчица была своего рода талисманом его сестры. Зверь посмотрел в глаза человека, которого спас несколько лет назад. Пришло время возвращать долги. Димка осторожно освободил ее лапу. Она лизнула его в лицо и скрылась в чаще, больше они не виделись. Вернувшись домой, Димка узнал, что Маше стало лучше. Утром она чудесным образом выздоровела. Больше болезнь к ней не возвращалась. Маша закончила школу и уже вышла замуж. На удивление всей семьи, кроме Димки, Маша родила девочку с совершенно белыми волосами. Несмотря на то, что у Димки тоже была своя семья, он всю жизнь опекал и оберегал сестренку, беспокоясь о ее здоровье. В сарае у него всегда был наточенный топор, чтобы, случись что плохое с сестрой, бежать в лес за волшебной елкой. Кстати, традиция отмечать Новый год в первых числах ноября прижилась в этой семье. Дорогие зрители, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.